Поставьте, пожалуйста, плюсики, кого интересует базовая подготовка к экстремальным переговорам, к токсичной коммуникации. Поставьте плюсик или 2 плюсика в чат, чтобы я видел. Отлично, да, плюсик или 2 плюсика. Вот базовая тоже отлично, хорошо, есть такое дело. И мы с вами проработаем этот вопрос по базовой подготовке за чашкой чая. У нас в четверг в 8 часов будет чашка чая с переговорщиком, и я с удовольствием поделюсь с вами несколькими интересными мыслями по поводу техники безопасности в переговорах, техники безопасности для влияния. Расскажу о побочных эффектах. Если человек не делает технику безопасности, какие здесь могут быть побочки, можно схватить. Ну и, конечно, расскажу подробно о пакете эконом и пакете стандарт. Вот. Ну, а сейчас вот я тоже хотел буквально 1 минуточку, чтобы вы почувствовали вот небольшой вкус, как можно найти точку покоя внутри себя. Вот это упражнение, эта практика, она является одним из методов по подготовке к невербальному влиянию. И она очень простая, но в то же время требует небольшой подготовки. Для этого вам надо сесть ровно. Сядьте, пожалуйста, ровно. Если вы где-то находитесь дома, желательно, чтобы никто вас не отвлекал. Макушка вверх, подбородок немного на себя, чтобы шея не напрягалась, не задиралась. Расслабьтесь. Как расслабиться? Напрягитесь и расслабьте руки и ноги. Напрягите 3 раза сильно-сильно руки и ноги и расслабьте их. Напрягите и расслабьте. Напрягите и расслабьте. И вот когда вы расслабились, делайте вдох. И на выдохе отпускаете все напряжение, как будто камень с души упал. Вот прям берете камень и так бах, отпускаете, он падает. Представьте, да? Все, расслабились. И теперь упражнение. Вспомните, как горит костер. Или свеча. Если не помните, сначала надо где-то найти костер. Можете в интернете посмотреть, как он горит. Можете разжечь на природе. А можете свечку зажечь, посмотреть. И вам надо с закрытыми глазами вспомнить, как горит огонь. Вспоминаем, как горит огонь. Приятный костер. А теперь улыбнитесь этому костру. И представьте, почувствуйте, где в теле вам кажется, есть ощущение приятного расслабления, когда вы смотрите на костер. Где в теле есть ощущение приятной релаксации, приятного чувства, приятного расслабления. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Наблюдаем за ощущениями, наблюдаем за телом, за дыханием. И находим в теле кострище, где в теле ощущение покоя, где очаг у нас в теле. Домашний очаг. Улыбаемся. Почувствуйте потрескивание полешек. Огонь приятный, мягкий. Расслабляемся и наблюдаем за огнем. Какое дыхание у вас? Открываем глаза. И вот теперь у вас глаза открыты, а огонь в груди есть. Дело в том, что этот огонь виден даже через ваши глаза. Просто не мешайте ему. Дайте ему возможность согревать вас. Расслабьтесь. У вас теперь есть блеск, особый блеск в глазах. Поздравляю.
Браво, хорошее упражнение, хорошо выполнили. Отлично. Да, замечательно, хорошо. Все хорошо. Так, друзья. Ну что, будем потихонечку заканчивать. Время от времени побудьте со своим очагом. Почувствуйте, где в теле дом, где у вас в теле точка покоя. Побудьте со своей свечой или со своим костром. Но мне костер легче, потому что я в детстве очень часто был у бабушки, 3 месяца в деревне. По выходным я был у бабушки по линии отца, а летом я был на Гомельщине под Мозырем, где была родина мамы. И там я тоже все лето, до самой школы. Ну и вечером мы все время были там возле костра все время. Поэтому костер, он сопровождал меня в детстве, поэтому мне легко его представить, и мне легко им согреться. Почувствуйте вот это ощущение очага, покоя. Да. И потом, когда вы открываете глаза, какое-то время этот огонь будет еще у вас в ваших глазах. Люди будут его чувствовать. Хорошо. Да, спасибо большое за то, что вы сегодня пришли. Вы знаете, я суммировал весь свой более чем 20-летний опыт экстремальных переговоров. Приглашаю вас на новый курс «Темная сторона переговоров». Это будет очень крутое обучение. Я полностью расскажу вам все приемы по нейтрализации как активной, так и пассивной агрессии в переговорах. Все, что вам надо сделать, это 3 шага. Нажмите на ссылку, заполните анкету и приходите в чат предобучения. Будет круто. Не пропустите. Жду вас в чате предобучения. До встречи.